अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। तिल्का दारुल आखिरतु नजअलुहा लिल्लज़ीना ला युरीदूना उलुव्वन फिल अर्दि वला फसादा वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वजाहदू बिहा वस्तैक़नतहा अनफुसुहुम ज़ुल्मन व उलुव्वा फ़ंज़ुर कैफ़ कान आक़िबतुल मुफ़्सिदीन। ये दो आयात जो मैंने तिलावत की हैं, Хазур говорит, перевод этих двух аятов, которые я прочитал, следующий. Это обитель будущей жизни. Мы предназначаем ее для тех, которые не желают превознесения на земле и не желают сеять раздор. И добрый исход для богобоязненных. Сура Аль-Касас, аят 84. И следующий аят. «И они отвергли их неправедно и высокомерно, в то время как души их были убеждены в истинности их. Посмотри же, каков был конец сеющих смуту». Сура Ан-Намль, аят 15. Хазур продолжает. Добро и зло, смиренность и высокомерие, мир и смута, любовь и раздор, повиновение и мятежность. Все эти и подобные им качества мы видим каждый день вокруг себя. Первое из каждой пары этих качеств дает нам представление о всемилостивом Боге, и это является знамением того, что установление связи с Ним возможно. А вторые качества дают нам представление о тех людях, которые уже оказались в объятиях сатаны. В каждой паре этих качеств первое и второе качество являются противоположностями. И в то время как Всевышний Аллах удерживает человека от совершения дурных дел, сатана приказывает совершать их. Ослушание – это сущность сатаны. Всевышний Аллах говорит об этом в Священном Коране следующими словами. «Воистину, сатана – ослушник Всемилостивого». Все те, кто следует за сатаной, будут наказаны Всевышним Богом.
В тех двух аятах, которые я прочитал в начале проповеди, говорит пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад, говорится о двух видах людей. Не говорится о тех, кто оберегает себя от высокомерия и смуты. Такие люди являются слугами Всемилостивого, и о тех, кто распространяет зло и смуту, они являются слугами сатаны. В соответствии с законом Аллаха, эти люди последние приходят к своему дурному концу. Хазур говорит, меня внимательно слушают многие выходцы из Пакистана, которые живут в разных странах мира. В настоящее время наша родина, Пакистан, к сожалению, оказалась во власти людей, дела которых далеки от выполнения повелений Всевышнего Аллаха. И то, что запрещено Всевышним Аллахом, наоборот, получило в Пакистане широкое распространение. В Пакистане есть один класс людей, так называемые улемы-богословы, которые управляют политиками. И, образно говоря, сидя на плечах политиков, они заковали в оковы шею политической системы всей страны. В результате этого мы ежедневно видим проявление смуты и раздора, насилия и убийств, которые охватили всю страну. और जिनसे रोका है, जिन बातों को करने से रोका है, वो वहाँ आम हो रहे हैं। वो तबका आज सियासतदानों के सरों पर भी सवार है और इंतज़ामिया के कंधों पर बैठकर उनके गर्दन को अपने शिकंजे में लिए हुए और इसका नतीजा Все политики и вся политическая система Пакистана, говорит Хазур, окрасилась в краску сеющих смуту, то есть стали похожи на сеющих смуту. Еще до того, как на карте мира появилось государство Пакистан, халифы Ахмадийской общины предупреждали политиков и весь народ, чтобы они защищали себя от этого класса людей, которые хотят, чтобы страна управлялась жестокими и суровыми методами. А что касается обычных людей, то они по причине своей малограмотности, невинной простоты и любви к исламу стали добычей этих жестоких и любящих насилия людей. По причине своей нищеты и бедности эти простые люди стали жертвами обмана, и из-за своей бедности у них не было и нет возможности подумать о происходящем в стране. तो अपनी कम इल्मी और मासूमियत और इस्लाम से मोहब्बत की वजह से इन शिद्दत पसंदों के धोखों में आते गए। फिर गुर्बत और अफलास ने Что касается политиков, то они ради своих корыстных интересов заключили соглашение с этими улемами, одевшими на себя религиозные одежды, дали им полную свободу и считают, что без них они не смогут успешно работать. Каждая политическая партия в Пакистане считает, что без какого-нибудь человека, одевшего на себя религиозные одежды, их партия не сможет существовать. Политики Пакистана, все зная и все понимая, оказывают незаслуженное уважение людям, которые монополизировали ислам, и в результате этого беззаконие в стране растет с каждым днем. Вся политическая система Пакистана развалилась. Дошло даже до того, что террористы вооружены уже таким оружием, что пограничники и даже вся армия, которые считались оплотом мира и спокойствия страны, уже не представляют для них никакой угрозы.
Видя то положение, в которых находится их родина, только сердца мусульман Ахмади проявляют беспокойство о стране, существование которой стало возможным благодаря многим тысячам жертв, и которые привели к упадку те люди, которые здесь живут и действуют только ради своих корыстных интересов и для достижения своих личных целей, якобы во имя ислама и во имя Бога. Они все больше притесняют людей и проявляют к ним несправедливость. जिसका दिल बेचैन होता है कि वो मुल्क जिसे हमने हजारों जानों की कुर्बानी से हासिल किया था उसका इन मुफाद И хотя, несмотря на все свои желания и старания, мусульмане Ахмади не могут спасти страну от этих неправедных и несправедливых людей, но каждый мусульманин Ахмади из любви к своей родине должен молиться за нее. ज़ाहिरी लिहाज से बावजूद कोशिश के И сколько эти псевдопатриоты не объявляли нас врагами Пакистана, и как бы несправедливо и жестоко они с нами не поступали, любовь к родине требует от нас, чтобы мы, несмотря на все это, продолжали молиться за свою родину. И если что-то и может спасти Пакистан и вывести его из того опасного положения, в которое эта страна попала, это только молитвы мусульман Ахмади. Многие зарубежные страны ныне настроены враждебно Пакистану, говорит Хазур, а внутри страны есть люди, которые распространяют смуты, раздор и терроризм, уничтожая имущество страны и ее ресурсы, делая тем самым страну слабее и слабее. Разве эти люди, разве это является проявлением любви к своей родине? वतन के तकाज़े को पूरा करते हुए वतन की मोहब्बत के तकाज़े को पूरा करते हुए मुल्क के लिए दुआ करते रहना है और अगर इस मुल्क को अब इस खौफनाक सूरत हाल से अगर कोई चीज़ बचा सकती है तो अहमदियों की दुआएं हैं। बैरूनी दुनिया का महाज भी पाकिस्तान के खिलाफ से सख्त होता चला जा रहा है। Разве действие этих людей, любящих насилие, является проявлением любви к своей родине, повторяет Хазур? Нет никакого сомнения, что мусульмане Ахмади являются теми гражданами Пакистана, которые подвергаются самым большим несправедливостям и притеснениям, и они лишены всяких гражданских прав. Гражданских и человеческих прав. Хотя нам нет никакого дела до политики и до правительства, но эти малоумные люди считают, что поскольку ахмадийская община очень хорошо организована, то рано или поздно она захочет захватить власть. Хазур говорит, у нас никакого желания нет захватывать власть не только в Пакистане, но вообще ни в одной стране мира. Будучи гражданами какой-либо страны и проживая там, мы полностью верны этой стране и любим ее. И каждый мусульманин Ахмади желает видеть свою страну самой процветающей и развитой страной мира. И он не только мечтает об этом, но и трудится ради этого и молится за это. दुनिया की किसी भी मुल्क की हुकूमत से हाँ किसी मुल्क का शहरी होने की हैसियत से Каждый мусульманин Ахмади на индивидуальном уровне, как гражданин страны, в которой он живет, участвует в жизни этой страны. И может участвовать в политической жизни страны, будучи членом какой-либо партии, той, которая находится у власти, либо той, которая находится в оппозиции. И в этом смысле они играют свою роль в развитии и прогрессе страны.
Так что каждый мусульманин Ахмади, будучи гражданином какой-либо страны, имеет право участвовать в политической жизни этой страны. Но Ахмадийский халифат не имеет никакого желания и намерения захватывать власть ни в одной стране мира, потому что путь, который указал нам человек искренне и горячо любящий святого пророка, то есть обетованный Мессии имам Махди, ведет нас к обретению духовного, а не материального царства. Так учил нас святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывают с ним. Нашей главной целью является овладение короной и благоволение Всевышнего Аллаха. Да, говорит Хазур, когда какое-либо правительство какой-либо страны просила совет у ахмадийской общины, то община всегда давала совет ради благополучия жизни, прогресса и развития этой страны. मादी मुल्कों के हासिल करने के लिए नहीं है, बल्कि रूहानी बादशाहत के हसूल के लिए और अल्लाह ताला की रज़ा का ताज है जिसका हसूल हमारा मकसूद है. Так что мы, мусульмане Ахмади, несмотря на те несправедливости и притеснения, которые мы испытываем как на индивидуальном уровне, так и на уровне всей нашей общины, когда мы видим людей нашей страны, Пакистана, попавшими в трудные положения, мы проявляем беспокойство о них и помогаем им. И мы проявляем наше беспокойство и наши заботы не ради того, чтобы обрести какую-либо власть, а ради самого существования своей родины и ради народа своей страны. इनफरादी तौर पर भी और मिन हैसुल जमात भी तमाम किस्म के जुल्म सहने के अपने हम वतनों और अपने मुल्क को परेशानी और मुश्किल हालत में देखते हैं तो बेचैन हो जाते हैं. И мы используем все имеющиеся у нас возможности и ресурсы для того, чтобы наша страна вышла из этого тяжелого положения. И мы также предпринимаем возможные для нас и необходимые для поездки и встречи. И наши усилия находятся в полном соответствии с тем учением, которое принес нам наш Господин и Повелитель Мухаммад Избранник, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и тем примером, который Он явил нам. और ये अमल हमारे उस तालीम की वजह से है जो हमारे आका व मौला हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दी है. Это является тем, чему научил наш Всевышний Аллах, который повелел нам следовать примеру своего любимого посланника. И основная суть примера святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, который является благодетелем всего человечества и воплощением милосердия для всех миров, заключается в том, чтобы, забывая о своих собственных болях и страданиях, служить человечеству и человечности. И мы делаем это не ради получения какой-либо награды, а из чувства благодеяния и сострадания, чувства любви к людям и желания одаривать их, как самых близких нам людей. Люди с доброй душой, увидев страдания людей в других странах, испытывают к ним чувство сострадания и хотят им помочь. А когда мы видим страдания своих соотечественников в Пакистане, мы тем более не можем не беспокоиться о них и не сострадать им. गैरों को भी पहुंचे तो नेक फितरत लोग जो हैं उनको तकलीफ होती है, बेचैन हो जाते हैं. तो ये तो мы не имеем никакого отношения к высокомерию и смуте, а являемся людьми, распространяющими смирение и любовь. Мы являемся последователями того пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, который, увидев то, как что люди далеко отошли от Бога, очень беспокоился о них и беспокоился о том, чтобы Всевышний Аллах не наказал их за это. И он рыдал ночами, боясь, что из-за того, что они забыли своего Господа, они не попали в пропасть погибели.
И увидев его страдания из-за людей, Всевышний Аллах сказал: «Быть может, ты убиваешься, что не становятся они верующими». Сура Аш-Шуара, аят 4. Мы сочувствуем и состраданием всем людям, связанным с нашим повелителем и господином, святым пророком. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, говорит Хазур. И мы прикладываем все усилия для того, чтобы они поняли его весть о приходе Мессии и Махди, мир ему, и уверовали в его Мессию и Махди, мир ему, и чтобы они спаслись от стихийных бедствий и Божьего наказания в этом мире и в мире будущем. Последние несколько лет, говорит пятый халиф обетованного Мессии и Махди, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я в своих проповедях и выступлениях говорил о том, что стихийные бедствия, которые в последние 100 лет стали происходить чаще и стали более разрушительными, которые являются Всевышний Аллах в качестве подтверждения истинности своего посланника, они таковыми и являются. Всевышний Аллах сам сообщил ему, что в подтверждении его истинности будут происходить стихийные бедствия. Они происходили и в годы его жизни, и продолжаются до сегодняшнего дня. Тот ущерб, который нанесли эти стихийные бедствия в Пакистане и в других странах мира, очевиден для всех. Согласно отчету президента ООН, ущерб, который нанесли наводнения в Пакистане, не могло нанести никакое цунами. Каждый мусульманин Ахмади знает, что небесные и земные бедствия, которые происходят в мире, являются подтверждениями истинности обетованного Мессии и имама Махди, мир ему. О, если бы остальной мир тоже понял это! Происходящие стихийные бедствия беспокоят нас в связи с тем, что если люди не поймут этого, то могут произойти еще большие стихийные бедствия и катастрофы, которые приведут к гибели большого количества людей. Мы молим о прощении для них, своего Создателя, своего Господа, который для исправления своего этого мира воздвигает своих посланников. जो दुनिया में आ रही हैं और हो रही हैं, मसीह मौत की तायद में है। काश कि दुनिया इसको समझ जाए। ये अज़ाब जो दुनिया में आते हैं, в средствах массовой информации Пакистана сейчас много говорят о том, говорит Хазур, что разрушительные наводнения, которые происходят в Пакистане, являются наказанием Всевышнего Бога. Но духовные лидеры Пакистана говорят, что стихийные бедствия не могут быть наказанием Бога, потому что наказание Бога приходит только в результате отрицания пророков Бога. Услышьте же ради Бога нас и слова обетованного Мессии, мир ему, говорит Хазур. Последние 100 лет весть, которую принес Мессия Всевышнего Бога, мир ему, предупреждает вас о наказании. Каждое стихийное бедствие, происходящее в мире, вызывает нас опасение, что вслед за ним придет еще более разрушительное и страшное бедствие. А что касается оказания помощи Ахмадийской общиной людям, пострадавшим от стихийных бедствий на нашей родине в Пакистане, то мы всегда оказываем эту помощь. Во время этого разрушительного наводнения в Пакистане Ахмадийская мусульманская община во многих странах мира организовала сбор пожертвований для помощи пострадавшим от землетрясения и посредством посольства Пакистана отправила собранные пожертвования нуждающимся людям. इन हालिया सैलाबों की तबाहकारियों में भी जमात अहमदिया ने मुख्तलिफ ममालिक में
Мусульмане Ахмади оказывают такую помощь как на индивидуальном личностном уровне, так и на уровне всей нашей общины. В самом Пакистане состоятельные мусульмане Ахмади тоже оказывают помощь людям, пострадавшим от этого сильнейшего наводнения. Они помогают людям деньгами, необходимыми вещами, и в качестве волонтеров они кормили людей и помогали пострадавшим от наводнения переехать в безопасное место. Иди Сафи, основатель самого известного и самого большого благотворительного фонда в Пакистане, во время встречи с мусульманами Ахмади, оказывающими помощь пострадавшим от наводнения, сказал: кадиани, так они называют наш мусульман Ахмади, всегда приходят на помощь первыми. Мусульмане Ахмади помогали всем пострадавшим, вне зависимости от их религии, вероисповедания и принадлежности к той или иной этнической общине. Ахмадийская община называла помощь посредством Humanity First, оказывала помощь посредством Humanity First нашей организации сначала человечность, а теперь наша организация Humanity First собирается собрать $1 миллион, чтобы помочь обустроиться на новом месте пострадавшим от наводнения, независимо от их религиозной принадлежности. Мы оказываем эту помощь, не говоря о том, что мы являемся мусульманами Ахмади, чтобы сеющие смуту против нас не смогли оставить без помощи нуждающихся людей. Но поведение этих монополистов религии, которые считают себя представителями ислама, показывает всю их дурную суть. Так, например, когда они узнали, что мусульмане Ахмади в одной из деревень района Дера-Гази-хан, пострадавшие от наводнения, пришли в одну из школ, в которой укрылись и другие люди, пострадавшие от наводнения, то они прогнали их оттуда со словами: «Здесь не место для кадиани». Но Всевышний Аллах сам оказал помощь этим людям, и сама община не оставляет своих людей без помощи. Это разрушительное наводнение началось после варварского нападения террористов на ахмадийские мечети в Лахоре. Мусульмане Ахмади и вся ахмадийская община проявила присущие ей гуманность и человеколюбие в том, что когда они увидели страдания людей, то они сразу пришли им на помощь, несмотря на то зло и те несправедливости, которые были проявлены по отношению к ним самим. जब इन लोगों को ये पता लगा तो इनको अहमदी ख़ानदानों को उन्होंने खुराक वगैरह तो क्या देनी थी, वो तो हमने इंतज़ाम कर लिया था खुद ही। जो स्कूल में शेल्टर मिला हुआ था वहाँ से भी इनको निकाल दिया गया कि ये कादियानी है, यहाँ नहीं रह सकते। जहाँ तक अहमदियों का सवाल है, हर अहमदी को अल्लाह ताला के फजल से जमात ने संभाला है, और जमात बेसहारा नहीं छोड़ती उनको, बल्कि खुदा ताला अहमदी को बेसहारा नहीं छोड़ता। इनका इंतज़ाम तो हो गया, लेकिन उन लोगों की बदफितरती का पता चल गया जो अपने आप को इस्लाम का नुमाइंदा कहते हैं, कि खुदा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर किस बदफितरती का सबूत दिया इन लोगों ने और देते हैं। ये तूफान और सैलाब, какую же варварскую сущность показали эти так называемые улемы и богословы. Жертвы членов нашей общины становятся еще более ценными, когда мы узнаем, что после случившегося в мечетях Лахора, когда тела наших мучеников-шахидов все еще лежали в домах, то мусульмане не Ахмади и их район ходили по домам и раздавали сладости, выражая свою радость в связи с тем, что мусульмане Ахмади убиты. Что может быть большей деградацией человеческой нравственности, говорит Хазур. Но люди дошли до этого из-за той злобы и ненависти, которые распространяют муллы Пакистана против мусульман Ахмади, против нашей мусульманской общины. В некоторых районах Пакистана даже дети мусульман не Ахмади говорят детям мусульман Ахмади, что они бросят их в сточные канавы, потому что там им место.
По этой причине мусульмане Ахмади были вынуждены переехать из этих районов в другое место. Но несмотря на все эти обстоятельства, лучшие качества мусульман Ахмади проявляются еще большим блеском и сиянием. Мусульмане Ахмади оказывали помощь всем пострадавшим от наводнения в Пакистане, не думая о том, что какие-то люди относились к ним враждебно. Картину истинного ислама в наше время являет Ахмадийская община и только Ахмадийская община. И это является проявлением следования примеру и образцу святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Ахмадийская мусульманская община действует в соответствии с повелением обетованного Мессии, мир ему, и оно таково. Если вы слышите чьи-то ругательства в свой адрес, то молитесь за них. Если пострадавшие причинили вам страдания, то проявите к ним милосердие. बल्कि दवाइयों और तामीराती कामों के लिए जमात खिदमत पेश करती है तो बिला तखसीस ради обретения благоволения Всевышнего Аллаха продолжайте это делать, говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии Махди, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины. बस ये है वो हकीकी इस्लाम की तस्वीर जो आज जमात अहमदिया पेश कर रही है। ये उसवा रसूल पर चलने का इजहार है। Все это происходит не только в Пакистане, говорит Хазур. Где бы в мире люди не относились враждебно к мусульманам Ахмади, они в ответ проявляют свою высочайшую нравственность и человечность. Например, в Индонезии недавно мусульмане не Ахмади сожгли 5-6 домов мусульман Ахмади и стоящие рядом машины и мотоциклы, несмотря на это, И это несмотря на то, что Ахмадийская община всегда оказывала помощь пострадавшим от стихийных бедствий в этой стране. В Индонезии есть благородные и смелые люди, которые порицают сожжение мечетей и домов. Жена бывшего президента Индонезии Абдуль-Вахида посетила эти места, где были сожжены дома мусульман Ахмади, и выразила им свои соболезнования. О, если бы раскрылись глаза политических лидеров Пакистана, и они тоже поняли, какими должны быть политические этикет и нравственность. इंडोनेशिया में कम से कम गैरत जमात में ये शराफत है। Каждый мусульманин Ахмади должен стараться, и он действительно старается, посредством передачи вести имама времени и молитв спасти мир от погибели. Ни один тиран и деспот, ни одна несправедливость не может лишить нас нашей морали и нравственности. उन लोगों के पास गई जिनका नुकसान हुआ था। काश कि हमारे पाकिस्तानी लीडरों की आंखें भी खुलें और सियासी कदरों और अखलाक को जानने वाले बने। बहरहाल अहमदी तो हर हाल में И если Аллаху будет угодно, говорит Хазур, то наши молитвы приведут к тому, что каждый тиран, деспот и его деспотим будут стерты Аллахом с поверхности земли. Мы всегда должны молиться о том, чтобы Всевышний Аллах избавил каждого человека и каждую страну от зла и несправедливости и от злых и несправедливых людей. Мы должны бороться за сохранение своих прав. Не распространение смуты и раздора в мире. Мы подвергаемся гонениям и несправедливостям только из-за нашей религии, а не какой-то другой причине. Имам времени запретил нам воевать ради религии. Единственным нашим оружием является мольба, молитва, обращенная к Всевышнему Аллаху. И если Аллаху будет угодно, то мы одержим победу благодаря нашей молитве. Нашей основной целью является обретение благоволения Всевышнего Аллаха, и ради этого совершаются добрые дела. Они распространяются смуты и раздоры, и не проявляется высокомерие и надменность. Всевышний Аллах говорит об этом так в Священном Коране. Это обитель будущей жизни. Мы предназначаем ее для тех, которые не желают превознесения на земле и не желают сеять раздор.
Если мы утверждаем, что мы являемся теми самыми людьми, которые убежденно веруют в будущую жизнь, то мы не можем быть надменными и распространять беззаконие и смуту. И мы не можем отказаться от служения человечеству, и мы не можем унижать других людей, потому что все это противоречит богобоязненности, обретение которой является главной целью верующих. Ибо Всевышний Аллах говорит в Священном Коране: «И добрый исход для богобоязненных». То есть добрый исход уготован для богобоязненных, а не для тех, кто распространяет смуту и беззаконие. जिसे हम उन लोगों के लिए बनाते हैं जो ना तो ज़मीन में अपनी बड़ाई चाहते हैं और ना ही फसाद करते हैं। बस जब हम ये ऐलान करते हैं कि हम उन लोगों में हैं जिनको खुदा ताला ने आखिरत पर यकीन रखने वालों में शामिल किया है, तो फिर ये किस तरह हो सकता है कि किसी भी किस्म के उल्व और फसाद से हम काम लें, कानून को अपने हाथों में लें, इंसानियत की खिदमत से इनकार कर दें। Последователи всех религий в результате нападения на них противников и вследствие того, что они подвергаются притеснениям и несправедливостям, иногда начинают считать, что они будут уничтожены, или есть время испытания, начинает длиться очень долго, и они должны использовать всяческие мирские подходы и хитрости. Но Божьи общины, говорит Хазур, этого не делают никогда. Некоторые люди пишут мне письма, говорит Хазур, что мы должны что-то предпринять, потому что долго так терпеть нехорошо. Я хочу сказать этим людям, что, во-первых, смута и война не являются нашей целью, потому что мы уверовали в имама эпохи, а это означает, что мы должны во всем следовать ему. А во-вторых, люди с доброй природой вообще не могут действовать хитростью и не могут распространять смуту и раздор. И даже если бы мы попробовали это сделать, то мы не смогли бы это сделать, потому что это противоречит самой нашей сущности, как мусульман Ахмади. Люди, живущие в поселениях вокруг Раввы, называют нас мухаджирами, переселенцами. И они известны тем, что они занимаются воровством и грабежами. И из-за этого нам пришлось даже усилить меры безопасности. Однажды один человек обратился к нам на языке пенджаби со следующими словами. В отношении к способности к воровству и обману, там, где заканчивается ум вашего самого умного человека, начинается ум нашего самого глупого человека. Но по милости Всевышнего Аллаха, даже среди этих людей уже появились люди, которые вступили в ахмадийскую общину, и с ними произошли духовные преображения. И это произошло благодаря учению обетованного Мессии, мир ему. И их глупцы, которые были умны и хитры в этих делах, то есть обмане и воровстве, духовно стали намного лучше и чище. Во-вторых, мы убежденно верим во Всевышнего Аллаха, который говорит: «И добрый исход для благобоязненных». И это означает, что когда мы в конце концов предстанем перед Всевышним Аллахом, то тогда не помогут нам никакие хитрости, смуты и раздоры. Единственное, о чем нас спросят, о богобоязненности. Всевышний Аллах говорит об этом в Священном Коране. Дойдет для него богобоязненность ваша. Сура Аль-Хадж, аят 38. वहाँ से हमारे बेवकूफ़ की अकल शुरू होती है। इतने माहिर हैं हम, तो हमारा तो इनसे मुकाबला हो नहीं सकता। हम तो इस वाले हमारे मुकाबले में इनके बेवकूफ़ का मुकाबला नहीं कर सकते इस फितना और फसाद में। इनमें से भी जो लोग अहमदी हो रहे हैं, अब उनकी भी लगता है ये पाक तब्दीली पैदा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की तालीम की वजह से हो रही है।
Если человек становится богобоязненным, говорит Хазур, то по милости Всевышнего Аллаха он обретает прощение. Пусть же Всевышний Аллах увеличит нас в богобоязненности. И во-вторых, слова «и добрый исход для богобоязненных» означают, что Божьи общины не достигают успехов и победы в результате хитростей, смут, раздоров и высокомерия. Напротив, успех и победу увидят те люди, которые смиренны и которые стремятся к благоволению и угождению Всевышнего Аллаха в любой ситуации. क्योंकि ये तकवा ही है जो खुदा ताला तक पहुंचता है, जैसा वो फरमाता है यनालु तकवा मिनकुम, उसे तुम्हारा तकवा ही पहुंचेगा। और तकवा में बढ़ने से ही अल्लाह ताला के फजल से बख्शिश के सामान होंगे। अल्लाह ताला हमें इसमें बढ़ाए। दूसरे आक़िबतुल मुत्तक़ीन का वाज़ेह मतलब ये भी है। Так что все эти несправедливости, смуты, раздоры и притеснения временно, говорит Хазур, и они очень быстро идут к своему концу. В мире рождалось много людей, подобных фараону и Корану, и они были большими тиранами, обладали большой силой и мощью, но в конце концов все они были уничтожены. Те люди, которые восстают против Божьих общин, опасаются, что эти общины будут расти и в конце концов возьмут над ними верх. Как я уже сказал, эти люди думают только о мирском, поэтому они опасаются, что если мусульман Ахмади будет все больше и больше, то в конце концов они захотят захватить власть. Но для Божьих общин главной целью является установление прочной связи между Богом и человеком. И с этой целью в наше время был воздвигнут обетованный Мессией Махди, мир ему. Люди, подобные фараону, считающие свою власть и свою мощь богами, предлагают людям также принять этих ложных богов. Они опасаются, что если эти люди станут Божьими людьми, то их измышленные боги исчезнут, и их власть закончится. Увидев знамения, которые Всевышний Аллах являет для подтверждения истинности своих пророков, эти люди бывают убеждены в том, что Божья община в конце концов одержит верх. Поэтому они возрастают в своей враждебности и несправедливости к ним, стараясь их уничтожить. Иногда называют их чародеями и колдунами, а также пытаются чинить им иные всевозможные препятствия. Когда люди, рядящиеся в религиозной одежде, видят, что общины посланников развиваются, и видят знамения поддержки Божьих общин Всевышним Богом, то они начинают считать их опасными для себя и начинают противодействовать им, и все больше и больше возрастает несправедливость их притеснений. И они говорят так много лжи, и настолько увеличиваются в своем обмане, что люди уже не могут отличить ложь от истины. ताकि किसी न किसी तरह खत्म करें। कभी जादूगर कहकर रोकें डाली जाती हैं, कभी कुछ якобы во имя религии проливают кровь. И это противодействие они оказывают из-за того страха в своих сердцах, что люди Божьих общин возьмут над ними верх. तरक्की के ज़माने में जो मजहबी जुबापोश हैं, ये भी ताइदाद और निशानात देखकर गुमान करने लग जाते हैं। Когда так называемые хозяева этих минбаров в мечетях чувствуют, что под ними качается их кресло, то они начинают оказывать очень сильное противодействие Божьим общинам, и они забывают о всякой нравственности и всяком законе. Если бы они не были убеждены в успехе Божьего посланника, если бы не верили в его знамения, то не было бы никакой необходимости в этом организованном противодействии Божьему посланнику и его общине. और मज़हब के नाम पर खून करके अपने मेंबरों को बचाने की कोशिश करते हैं। बस ये मुखालफत उनके दिलों के खौफ की वजह से होती है और इस वजह से होती है कि उनको
Это является проявлением их убежденности в том, что их власть скоро закончится. Многие из них на своих собраниях признаются в том, что, кажется, Всевышний Бог на практике подтверждает правоту ахмадийской мусульманской общины. Но это не только кажется, так и есть на самом деле. Нам стало известно, говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, что в Пакистане и в некоторых других странах, в которых религиозные лидеры и представители власти совместно действуют против Ахмадийской мусульманской общины, некоторые из этих людей говорят, что если судить по тому, как быстро развивается Ахмадийская община и потому, что то, что говорят мусульмане Ахмади, является правдой, то если мы позволим им донести истину до людей, мы не только потеряем свою политическую власть, но и имамы потеряют свой имамат, то есть религиозную власть. Но Всевышний Аллах, который поведал нам о том, каким бывает конец сеющих смуту и раздор, рассказав нам о том, каким был конец противников пророков, и о том, что их не могли спасти ни их мощь, ни их богатство, дал нам понять, говорит Хазур, что и в будущем противников Божьих общин, приступающих в пределы, не спасут ни их мощь, ни их богатство. इनके मुतालिक बात जगह से पता चलता है कि ये कहते हैं कि जिस तरह ये जमात तरक्की कर रही है और जो बातें ये बताते हैं, बातें तो सच्ची हैं। अगर ये बातें हमने अवाम में आसानी से जाने दी और इनका अवाम में नफूज हो गया, तो फिर याद रखो कि हमारी कुर्सियाँ भी जाएंगी और नाम नहाद इमामों के इमामतें भी जाएंगी। Сегодня еще раз я повторяю, говорит Хазур, что те, кто считает себя защищенным от стихийных бедствий и страданий, тоже не защищены от них. Всевышний Аллах говорит об этом в Священном Коране. И из-за высокомерия их на земле и ухищрения во зле. И не окружает ухищрение злое никого, кроме обладателей его. Неужели ожидают они чего-либо иного, кроме обычая первых поколений? Но никогда не найдешь ты для обычая Аллаха никакой перемены. И никогда не найдешь ты для обычая Аллаха никакого изменения. Сура Фатир, аят 44. Да разве же высокомерие, надменность и хитрость могут победить посланников Всевышнего Аллаха, говорит Хазур. Нет, и никоим образом. Всевышний Аллах объявляет, что нет никакого изменения в его обычае. То, о чем рассказывается в Священном Коране, не является какими-то древними сказками и историями прежних пророков. Эти коранические повествования приводятся нам для того, чтобы мы принимали их в качестве поучительного урока и страшились Всевышнего Аллаха. Поэтому не вступайте в противодействие Всевышнему Богу и не становитесь теми, кто пишет историю жестокости и несправедливости, убивая последователей, посланников Всевышнего Аллаха. बस क्या ये तकब्बुर बड़ाई अल्लाह ताला के भेजे हुए के खिलाफ मगर कामयाब होगा? नहीं होगा, हरगिज़ नहीं होगा। अल्लाह ताला की सुन्नत में कोई तब्दीली नहीं, ये अल्लाह ताला का ऐलान है। ये पुराने अंबिया के किस्से। Поразмышляйте над следующими словами Всевышнего Аллаха, говорит Хазур. Но никогда не найдешь ты для обычая Аллаха никакой перемены. И никогда не найдешь ты для обычая Аллаха никакого изменения. Из сура Аль-Фатир, аят 44. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность молиться о том, чтобы Он принял наши молитвы, чтобы люди были спасены от падения в пропасть погибели. Продолжайте молиться о том, чтобы Всевышний Аллах дал нам мужество и терпение, чтобы мы стали подтверждением истинности слов и добрый исход для богобоязненных, и чтобы мы увидели проявление Его помощи и нашей победы. В заключение говорит пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад.
Я хочу прочитать вам одно изречение обетованного Мессии, мир ему. Следует помнить о том, что Всевышний Бог не оставит свою общину без подтверждения ее истинности. Он сам говорит, что в мир пришел предостерегающий, мир не принял его, но он будет принят Богом, и он проявит его истинность посредством сильных ударов стихийных бедствий. И в судьбе тех людей, которые отвергли его, и те, которые готовы отвергнуть его, предопределены позоры и унижения. Почему они не размышляют над тем, что если бы это было лживыми измышлениями человека, то это давно бы сгинуло? Потому что Всевышний Бог является таким врагом измышляющего ложь, каким он не является ни для кого другого. Эти глупцы не думают о том, что такой стойкостью и таким мужеством не может обладать ни один лжец. Эти глупцы не знают того, что слова находящегося под невидимой защитой Всевышнего Аллаха обладают той особенностью, что его слова обладают мощью и вызывают страх. Только ему дается такое мужество и такое храброе сердце, которое позволяет ему одному противостоять всему миру. Ожидайте же! Скоро наступят те дни, они уже близки, когда лица врагов почерняют, а лица друзей будут веселыми и радостными. Кто же является моим другом? Тот, кто не видел знамений и принял меня, и тот, кто готов пожертвовать ради меня своим имуществом, честью и жизнью, словно он уже видел тысячи знамений. Это и есть моя община, и она является моими людьми, которые нашли меня одиноким и оказали мне помощь. Они нашли меня печальным, удалили мою печаль. И не будучи хорошо знающими меня, они проявили такое уважение ко мне, словно они хорошо знают меня. Да будет милостив мне Всевышний Аллах. Какую награду получит тот, кто уверует в меня после того, как он увидит знамение? Ни он, ни я не получим за это никакой награды, ему не будет оказана за это никакая честь. На самом деле, сразу меня приняли только те, кто обладает большой проницательностью, и они оценили мои слова посредством своего разума. И они оценили мое положение, они услышали мои слова и поразмышляли над ними. И тогда Всевышний Бог раскрыл их грудь, и они последовали за мной. Со мной только тот, кто оказывается от своей воли ради моей воли. И он принимает меня в качестве судьи, который решает, что ему принимать и от чего отказываться. И он следует моим путем, и он растворился в повиновении мне и отказался от своего «я». Я вынужден сказать, как жаль, что те люди, которые требуют знамений, не могут достичь в глазах моего Господа тех высоких духовных степеней и званий, которых достигли эти правдивейшие люди, которые поняли секреты сокровенного и ощутили благоухание того человека, который был укрыт чадрой и покровом Всевышнего Аллаха. Нет никакого достоинства в том, что человек, увидев принца, который следует во всем своем блеске со своей армией, говорит ему салам, то есть приветствует его миром. Достоинство человека проявляется в том, что он узнает принца в одеянии нищего. Но не в моей власти дать кому-нибудь такую проницательность. Это может даровать только один единственный Аллах. И он дарует такую духовную проницательность тому, кто дорог ему. И это является тем, благодаря чему получают наставление и те, кто получает наставление. И эти слова становятся причиной еще большей кривизны тех, в сердцах которых есть кривизна. Пусть Всевышний Аллах укрепит нашу веру и откроет глаза людей всего мира. Аминь. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر
المنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر